Всем привет! Пришли мы сегодня к озеру. Время сейчас уже 10:09. Но мы сюда примерно где-то 2 часа шли. Погода сегодня хорошая, переменная облачность. Вчера шел дождь, так что трава еще сырая. В планах у нас на сегодня дойти до конца мыса. Там стоянка есть с костровищем. Мы потихоньку там будем вдоль озера со спиннингом идти и кидать спиннинг. Может быть, кто-нибудь и клюнет. А сейчас мы здесь находимся, где очень мелко. Тут мы ловить не будем. Пойдем туда дальше. Сейчас пока что половлю на такой воблер. Он имитирует раненую рыбку. Идет как-то боком и в бок уходит. И такой волной, получается, идет. Только на него мне так и никто и не клюнул. Наверное, я на этот воблер мало ловил. Здесь так-то мелко, глубина небольшая. Не, тут мелко, и травы много. Тут как будто кто-то булькнулся, когда недавно кидал, такой бульк был. Скорее всего, здесь щука была. Он тут сколько-то покидал, никого нету. Сегодня хорошая, красивая погода. Светит солнышко, птички поют. И здесь в Загубинке волн нету, такая мелкая рябь. Острова кругом. Только комары с бормаками все портят, кусаются. Здесь какой-то зверь вывернул камень. Такой тяжелый. Наверное, это медведь был. Каких-нибудь там личинок искал. Вот в этом лесу здесь где-то медведь живет. Да мы когда и по дороге шли в прошлом году, видели следы медведицы и медвежонка. Так что в этих лесах надо быть аккуратней. Хоть сегодня солнце не постоянно светит, а все равно жарко. Еще с собой воду взяли, так как пить тут хочется. Мы еще не на конце мыса, там еще будем костер жечь. Котелок взяли. Что-то пока что никто и не клюет. В прошлом году, когда мы на этом месте отдыхали, с той стороны какие-то шаги были слышны. Кто-то ветки ломал. Скорее всего, медведь. Но мы здесь пошумели, и он затих. Наверное, там нас обошел, круг сделал. И еще в лес с собой берем такие двухстволки. Там петарда и огненный шар. Здесь, наверное, и кабаны водятся, и лоси. Кого только тут нету. Ну вот мы и пришли наконец мыса. Здесь так тоже дно поглубже. Но костер я пока разводить не буду. Сперва половлю на блесну, Прохоровку. Только бы через провода не перекинуть блесну. А то придется резать. Или током еще ударит. Здесь еще около Плавна есть бобровая хата. Только не знаю, в ней кто-нибудь живет или нет. Когда в каком-то году мы с папой ходили по этому берегу, увидели какую-то ловушку, скорее всего на бобра. Но точно не знаю, на кого она. Но это была ловушка вроде бы.
Вот поклевка была, но сорвалась. Зацеп. Такой хороший череныш был. Силиконовый, мягкий. Такого уже второго на дно, наверное, пущу. Эх. Ну все, конец. Придется выдирать. Прощай, череныш, навеки вечные. Все, прощай. Хорошая была щука. Тут пней этих много. Все дело портят. Костер мы будем сжечь на самом берегу. Можно даже сказать, наполовину в воде и наполовину на берегу. Еще сделал такую оградку для огня, чтобы огонь дальше туда не убежал. Только эти камни, скорее всего, стреляться будут. Надо с ними быть поаккуратней. Наконец-таки чай вскипел. Но сегодня рыба что-то не хочет клевать. Наверное, не в настроении. Но тогда сейчас чай попью и попробую на вертушки половить. Может, на них кто клюнет. Так-то здесь для рыбы хорошие места. Но почему-то рыба не клюет. Сегодня у нас на обед печенки и хлеб с сыром. Еще взяли куриные яйца. Всем приятного аппетита. Вон окуни там ходят, все клевать не хотят. О, кто-то клюнул, наконец-таки. Такой небольшой окунек, но его можно уже взять. Клюнул он на блеснуатом. На вертушке что-то никто не хотел клевать. Только надо было пакет взять. А то я что-то и пакета не взял. Ну, хотя бы один окунь, и то хорошо. Наконец-таки окушок клюнул, еще один. Вот такой второй окушок на атом. Но такого маленького отпущу, то он уж слишком маленький. Ну, блёс на атом, значит, уловистые. Вот я так ни на какую приманку сегодня никого не поймал. Так, а вот на атом 2 окуней. Сегодня день какой-то. Щука не хочет клевать, но только 2 окуня клюнули и все. Но я сейчас поделаю пока эти рогатки для самоловок. Потом здесь можно в этих местах где-нибудь их поставить. Но точно не знаю, буду ставить тут их или нет. Но дома у меня где-то 5 самоловок. Там 3 шланга, 2 рогатки и 1 палочка.
Здесь на всякий случай 4 приготовлю. Пока шкурю, пусть дома посохнут. Щука в этих местах есть. Наверное, просто не в настроении. Или еще что-то с ней случилось. Время уже 16:40. Мы сейчас, наверное, в сторону дома будем выдвигаться. Вдоль озера пойдем, я там еще попробую половить. Эх, атом зацепил. Придется ему тоже на дно идти. Все, за сегодня же с 2 блесами попрощался. С силиконовой щукой и атомом. Надо было все-таки его не прицеплять. Время уже 18:23. Так, рыбы мне не получилось больше поймать. Только 2 окуня поймал и все. Щуки ни одной. Сейчас уже вечереет. Ну вот и наша сегодняшняя рыбалка подошла к своему концу. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!